Девочки, здравствуйте, мои любимые, здравствуйте, мои дорогие. Приятного вам всем аппетита. Вот, у меня сегодня картошка жареная, шампиньонами, хлебушек, водичка. Хлебушек я ставлю вот так, чтобы он просто, когда уже пачку открываешь, чтобы он просто не сох. Ну, или влажным не был. И здесь у меня луковички. Вы знаете, вот моя правая рука, вот моя левая рука. Это зеркальное, потому что переднее этот, вы не понимаете. Короче, кто понял, тот понял. Кто не понял, значит, тому не надо. Здесь вообще в этой жизни доказывать никому ничего не надо. Потому что человек все равно остается при своих мыслях. Вот у меня шампиньоны. Смотрите, какие красивые. Девчонки, шампиньоны просто прелесть. Смотрите, левой рукой. Смотрите, какие у меня... Ой, если они сейчас уколятся. Ай, не вижу уже. Смотрите, какие шампиньоны я купила сегодня красивые. Как я хотела. Очень я хотела картошку жареную с шампиньонами. А ну, давайте попробую. Теперь давайте я вам еще одну покажу вещь. Смотрите, эта тарелка, смотрите, какая она большая кажется. Смотрите. А теперь смотрите. Вот видите, обычная тарелка, как у всех у людей нормальных. Ну, короче, приятного вам всем аппетита. Буду кушать картошечку. У нас же здесь так не жарят, у нас только как фри. Они вообще такую картошку не жарят. Они полжизни теряют. Это же так вкусно. Я не знаю, что у меня дома родители тоже картошку никогда не жарили вот так. Это же самая дешевая еда. Или макароны. Моя мама вообще ни макароны не делала, ни картошку жареную не делала. Она так себя усложняла этой едой. Всякие такие блюда готовила. Это же легче легкого. Пожарил картошку и все. Я, конечно, здесь тоже очень редко ее делаю. Но мне так захотелось. Шампиньоны просто прелесть. Посмотрите, какой вид у нее. Прекрасный. У нас в Дагестане грибы раньше вообще не продавались, запретно было. Такое ощущение, что у меня руки нету. Я просто вот так села. Вообще не было. Потому что у нас же горы, у нас же леса, у нас же все есть. Кто-то, видать, собрал, продал, и кто-то отравился и умер. Ну что, давно у нас запретили вот так грибы частникам продавать на базаре. Я не даже не волоку. Я, например, тоже не могу. Я не знаю. Я вообще в грибах не понимаю. Ну, потому что мы их и не собирали, мы не знаем. А в России, в глубинах, есть такие умные люди, которые так понимают. Которые это их заработок. Вы знаете, вот когда ты приезжаешь за границу, ты никогда не задумываешься, потому что не знаешь, да, ничего. Сейчас, конечно, у меня другая голова. Сейчас, если бы я ехать куда-то бы собиралась бы, но я-то, в принципе, ехала, девчонки, в Германию. У меня есть одна родственница, которая познакомилась с одной русской немкой.
Она еще при советских времен вышла замуж за немца. Она из Москвы. Беру стакан, потом мне кто-то сказал, стакан твой мешает. Вот она познакомилась с немцем, и она вышла за него замуж, и ей запретили вообще в Россию заходить. Ну, это в 70-х годах, говорю, 60-х. Я не знаю как, моя тетка с ней, она не тетка. Она наша родственница, но я не знаю, кто она. Но она до такой степени, вот понимаете, бывают же такие дальние родственники, но они близкие, почему-то уже часто к тебе домой приходят. Она очень сильно дружила с моей матерью. Моя бабушка и мама, моя бабушка была разведенная. И моя мать со стороны ее отца, все родственники очень зажиточные, хорошая семья, зажиточные были. Очень хорошо жили и красивые люди они были. Вообще порода красивая была. И они здоровые. Понимаете, в каком смысле? Там по 4 килограмма рождались. И моя мама хоть со своим отцом не очень так, потому что ее отец женился. Там на другой, после того, как развелся с моей бабушкой. Моя мама дружила с родственниками отца, там двоюродные, троюродные. И вот с ними дружила. Мы к ним часто в гости приходили. И она очень часто к нам приходила. У нас такие были хорошие отношения с ними. В подробности заходить не буду. Вот она познакомилась с этой женщиной. Где она с ней познакомилась? Вот я, девчонки, не помню. Или в поезде, или где-то. Уже когда, наверное, разрешение было въехать. Она с ней познакомилась. И в 90-х годах эта женщина приехала к ней в гости. Мы тогда неподалеку от них жили. Ну, прям 2 шага. Ее звали Александра. Ой, какая культурная женщина была, взрослая такая. И моя мама тоже в Германию поехала. С ней вместе. Ну да, Александра деньги делала на этом. Понимаете, в каком смысле? За то, что я тебе приглашение делаю, ты мне оплачиваешь. За то, что я тебе там, например, русскими деньгами они с собой везли, а потом также поменять надо. Она там, если там деньги там 1 к 2 меняли, я вам приблизительно говорю, она 1 к 4 меняла. Эта женщина потом с немцем там развелась. Вот когда моя мама приехала из Германии, девчонки, я в школе училась, наверное, в 5 классе. Да, наверное, в 5 классе. Он целый чемодан мне принесла одежды от этой немки. То, что она не одевала. Там брюки, кофточки. И моя мама для меня принесла. Вот я думаю, тогда я загорелась уже поехать в Германию. Почему она говорит? Мама рассказывала, ой, сколько у этой женщины тряпок, она только на эти тряпки и работает. У нее там полный шифонер, говорит, одежды, и то говорит, ой, да мне надо нечего одеть. Представляете, я в 5 классе была, она мне шубу привезла. Ее шубу, лисичья, что ли, шуба была. Я в школу одевала эту шубу. Так смешно было. Полушуба. И вот. И тогда я подумала, а как они тут хорошо живут, сколько кофточек она мне привезла. У девчонки я эти вещи одевала сколько лет. Они на самом деле как новые были. Там одни брюки были, я их не снимая, я одевала. И вот я так загорелась уехать в Германию. Я подумала, я хочу тоже вот так хорошо жить. И вот когда я уже чуть поросла, эта женщина приехала к этой тетке моей. Я туда прихожу к ней, она там кофе варила.
И говорит, не хотите кофе? Такой вкусный кофе. Девчонки, я увидела такой черный, как смола. Я тогда не понимала, я подумала, что это такое? Ой, какая горечь, как это можно пить. И вот так. Я с ним разговаривала. И я ей говорю, тогда я уже разведенная была. Это после 18 лет уже мне было. И я ей говорю, Александра, да, ее Александра звали. Александра, говорю, если бы я, говорю, в Германию приехала бы к вам, вы меня взяли бы? Вот представьте себе, девчонки, насколько я затурканная была. Затюканная. И я ей говорю, я бы вас слушалась бы. Меня просто на работу бы устроили. Я больше ничего не хочу. Я бы вам все делала. Я бы вам в доме помогала бы. И она мне говорит, ой, это такая ответственность большая. Она говорит, это такая большая ответственность. Это не так легко взять человека к себе. Это ж такую ответственность надо за нее нести. Не знаю. И моя мама ей говорит, Александра, ты взяла бы мою дочку? Потому что она очень хочет. Я уже маме мозги все выпилила. Короче, она культурно сказала нет. Она очень культурно. Но она и нет не сказала, ни да не сказала. Вот тогда я в голову себе вбила, что я все равно уеду. Стала каждой маме говорить. Вот, мама, ты же говоришь, что ты меня любишь. Ты же говоришь, ну, девчонки, у меня такая мама строгая была, понимаете? Но она просто, может быть, и подумала. Я говорю, мама, я тебе обещаю, если ты меня отпустишь в Германию. Она мне за Германию начала. Я говорю, мама, а как там? Она говорит, ой, там такие дома красивые, у всех домах такие цветочки. Там так красиво. Она в Берлин ездила. Я говорю, почему ты меня туда не отпускаешь? Отпусти меня, я хочу туда поехать. Мама, я тебя не подведу. Я там устроюсь на работу. Буду вам помогать. Буду деньги высылать. Все у меня будет хорошо, мама. Она тогда задумалась. И вот эта родственница моей матери деньги должна была. И эта родственница мне сказала, ну я вот не помню, девчонки, когда словно, ну что-то в виде этого. Ну, мол, если твоя мама, там моя мама под проценты, что ли, дала. Там, ну, подожди еще чуть, я тебе помогу в Германию уехать. Я сказала, как ты мне можешь помочь? Она мне говорит, там можно поехать, просить политическое убежище. И спокойно, короче, жить. Ну, там интервью надо давать. А моя тетя жила с одним мужчиной, который тоже очень часто за границу ездил. И говорит он, она что ли? Да нет. Это бесполезный вывод. Ты знаешь, в Германии во сколько встают? Ты знаешь, во сколько они на работу ходят? Ты не сможешь. И я ему говорю, почему не смогу, если надо, я и утром рано встану. Он говорит, нет, у тебя не получится. Он сказал, ну посмотрим. Ну, я с мамой поговорила насчет денег. Я говорю, она мне поможет. А у нее знакомые были. Он сказал, ну ладно. Моя тетя и моя мама подумала, что все равно мне визу не откроют. Мне же 21 год был. Он сказал, надо заграничный паспорт делать. Я так от матери зависела, девчонки, что я даже сама заграничный свой паспорт делать не могла. Вот представляете, да, девчонки, вот вообще не приспособлена ни к чему была. Только дома. Уборка, тряпка, кушать готовить. Понимаете? У нас же девочек там вот так держат, чтобы они сами за себя не смогли ничего сделать.
Сейчас уже, наверное, по-другому. Но на самом деле я без своей матери потерянной себя видела. Ну, думала, что я без нее вообще никто. И мы пошли делать заграничный паспорт. 1000 с чем-то стоил. Он стоил тогда. Мы сделали фотографию, мы сделали заграничный паспорт, и я ей отдала. Я говорю, вот. Она его в Москву послала. Это где-то месяц мая было. Нет, может быть, март, вот так. Я жду. Я же думала 2-3 дня и все. А нету и нету. Уже май наступил. Уже июнь наступил. Не, июль. Ну, я путаю вот эти месяца первые. И говорю, мама, почему ответ не дают? Вот это мне говорит, это разве так легко? Да пока ответ придет туда. Теперь я ей каждый день говорю, пришла виза, пришла виза. Она, девчонки, один день проходит. Вот в июле. Мне говорит, и говорит моей матери, Аминат, ты представляешь, ей открыли визу шенгеновскую. Девочки, я в этот момент, если могла бы летать, я разлетела бы. Для меня счастье такое было. И мама говорит, серьезно, что ли? Ей открыли, что ли? И она говорит, да, Амина, ты представляешь, такой молодой, и открыли визу. И так я, девчонки, взяла свою визу, а мне мама говорит, кто тебя терпеть будет? Быстро вернешься. Там, говорит, как Аминат, говорит, ты не найдешь. Я ей говорю, мама, я тебе слово даю, вот эти слова до сих пор помню, девочки, что я себе, говорю, дом построю. Хороший, большой, ты мной гордиться будешь. Ты приедешь ко мне в гости. И она, девчонки, так на меня посмотрела, мне говорит, а что мне здесь держит? Конечно, приеду, дочка. Я говорю, ты будешь со мной жить? Она говорит, конечно. Вот построила дом, девочки, и все. Это не первый мой дом, это уже второй. У меня квартира была, потом мы дом купили трехэтажный. Но там вот, знаете, вот они как одинаковые, вот так, как вот у всех, да? Я не хотела там жить, мне не нравилось. Там вот такая сеточка была, и вот там, ну вот как вам сказать, вот зелень, да, и вот так ты соседа видела. Потом на второй этаж ты поднималась, и ты всех не дворы соседских видела. Мне это не нравилось. Я хотела, чтобы меня никто не видел, и чтобы я никого не видела. Я хотела отдельное государство. И вот я с мужем поговорила, давай продадим. Короче, у нас там были скандалы, базары тоже нелегко, но это в следующий раз расскажу. И вот так, девчонки, я поехала в Германию. Короче, так как я поняла, что здесь новые люди, не те люди, которые у меня с другого канала, потому что у меня же еще один канал есть, называется Наталья Курбанова Испания. А это называется Мукбанг канал, специально только для еды. Я буду вам рассказывать, короче, вот так, ну, потихоньку, короче, буду вам рассказывать, как я попала в Германию, потом, как я из Германии в Испанию попала. Короче, ну, так, короче, начну, короче, свою жизнь рассказывать заново, а то всем людям интересно, я читаю комментарии, меня там спрашивают. Так, то, кто не знает, буду рассказывать, девчонки. Ну, это было что-то. Ну, короче, на этом я... Ой, девчонки, где моя камера? Вот так. На этом я, короче... Я вас, короче, люблю одним словом. Все время хочу вам сказать огромное вам спасибо. Знаете, и это я говорю от души. Огромное вам спасибо за вашу поддержку, за то, что вы меня смотрите, за то, что меня лайкуете. Кто не со мной, подписывайтесь, мне будет очень приятно. Если
ну, в дальнейшем вас там разочарую или еще что-то, просто отписаться тоже нетрудно. Так что, кто хочет, девчонки, подписывайтесь, ставьте мне лайки, поддерживайте меня, мне же это приятно. Так что я вас люблю. До встречи. До новой встречи.